Вот наш Котя любит лежать. Вот это его любимое место. Домом пахнет, а мы же на даче. Вот как он. Да, Котенька, скажи ему, я теперь тут буду спать частенько. Вот. И понимаю, что меня снимают, да? Вчера утром ко мне приходил, я его сняла, но я забыла выставить. Вот так вот, да? Спи, мой хороший. Мы топим камин, в доме тепло. Всем мира и добра, здоровья. Все, пока-пока. У нас сегодня вторник, 17 февраля 2026 год.